Не судите бездомного строго, когда видите, что он пьян. Лучше в душу ему загляните, вы увидите, сколько там ран. Автор неизвестен. Потеря любимых людей может свести нас с ума. В этом плане мы можем смотреть на простые вещи, вроде как оставаться чистым, носить опрятную одежду, бриться и так далее, как на нечто бесполезное. Человек словно включает режим отрешенности и уже просто не задается подобными вопросами. Это от потрясения и от психологического надлома. Человек, который не справился, не виноват и нуждается в помощи. Можно ли осуждать его? Можно ли на основе внешнего вида смотреть на человека свысока? Общество осуждает таких людей. Оно осуждает бродяг. Говорит, они алкоголики, как правило, без образования, сидевшие в тюрьмах или просто отбросы общества. Но, боюсь, мы не видим причин, а замечаем лишь следствие этих причин в их нынешней форме. Жизнь другого всегда нам кажется яснее и понятнее, чем своя. Стоит ли рассматривать жизнь бродяги под микроскопом в мире, испытывающем значительно более глобальные проблемы? Сложно сказать. Но я хочу рассказать вам одну историю, которая научила меня состраданию. Я раньше думал, почему человек умирает как личность, и еще при жизни. Ну, скажем, бродяга. Ну, случилось у него что-то, неважно что. В скобках троеточие, неважно что. Потому что мы так и мыслим. Неважно что. Но это же не повод теперь ссать в штаны и ходить со спутанными волосами. Жесть. Лежит себе на остановке и ссыт под себя. Это же надо, блин. Ну какой бы ты пьяный не был, вынь шланг и написай хотя бы на тротуар, зачем же в штаны? Так рассуждал не только я, но и друзья, с которыми мы хоть раз, но обсуждали подобную тему. Для меня была важна физическая чистота, и я игнорировал моральную. Но однажды я услышал историю женщины, которая меня потрясла. Эта женщина жила на улице. Люди зовут таких опустившимися. Она поведала мне то, к чему я был явно не готов. Находясь в своем розовом мире, я полагал, что любую проблему можно решить, и что дело в нас самих. Кроме нас нам никто не поможет, совсем можно справиться, главное не отчаиваться. Но муж ее проиграл в карты. Как вам такое? Муж ее проиграл в карты. Можно вопрос? Зачем ты спрашиваешь, можно ли вопрос? Задавай вопрос свой. А вот смотри, возьмем этот фильм. Возьмем этих людей, которые жили на свалке. Возьмем этих сыновей этой бабульки. Они же такие же. То есть разница, когда человек... Откуда ты знаешь, кто такой же, а кто нет? Я имею в виду, что... И ты такая же. Послушай. Ты такая же? Послушай. Нет, это ты послушай. Каждый из нас может открыть Правильно. в другом человеке ту или иную сторону. Вопрос, какую ты откроешь. Ты откроешь говно сторону его или к чему-то светлому его, возможно, притянешь. Пробудишь в нем что-то светлое. Пробудишь в нем какую-то любовь. Фильм Артюза Бертрана «Хьюман» начинается с признания человека, убийцы, который сидит на пожизненном заключении, которого всю жизнь избивали, он весь в шрамах сидит, дает интервью. Это фильм полностью взят как документалистика. Автобиографичен. Да, мы сейчас завершим этот разговор и включу я тебе его. Он сообщает жуткую историю. Всю жизнь его побивали. Всю жизнь он рос в мире, где кто сильнее, тот и прав. И когда он убил сына женщины, жестоко убил сына одной женщины,
Она пришла к нему и сказала: я тебя прощаю, потому что ты не был научен любви. И женщина впервые за всю жизнь, это был единственный человек, кто его по-настоящему понял. И он сидел, давал это интервью, это документальный фильм, это не наигранные кадры, мы сейчас посмотрим это. Ты будешь плакать, я плакал, потому что... И он уливается слезами. Этот убийца. А она могла бы, она имела полное право назвать недочеловеком, тварью, скотом, биологическим мусором. А она сделала то, что совершило переворот в его сознании. Ему будет очень тяжело стать адекватным членом этого общества. Но у него появился мотив. Он в ней почерпнул вот эти силы и веру. Мы не знаем, кто эти люди, что с ними по факту будет. Вот они пропьют 30 дней, а потом у него что-то повернет. Нельзя закрывать человека. Нас всю дорогу научают, что Каин просто убил Авеля. Каин был пидорас, долбоеб, и он просто убил Авеля. Ни за что, так просто, ему захотелось, и он его убил. Но так не бывает. У всего есть причинно-следственная связь, у любого выбора. Вас научили тому, что у нас есть свобода воли и свобода выбора. Да где же она? Весь твой выбор управляем твоей реальностью, твоими предыдущими выборами, твоим опытом. Я прекрасно понимаю, что плохо для меня, что хорошо. Почему я не выбираю это? Пойти там залечить зуб, пойти заняться спортом, выучить английский. Потому что на это влияет мой опыт. Мои прежние выборы и все, что заходилось, заносилось сюда на жесткий диск моего сознания. Это не так просто. И мне ей невозможно сказать: да забудь ты, не... ну ладно, что было, то прошло, просто прекрати все это рассасывать внутри себя. Вот у тебя есть новая жизнь, живи, наслаждайся жизнью. Она не поймет этого, она просто, это для нее как иероглифы. Она просто будет чувствовать, что ты ее не понимаешь. Ты не был в ее шкуре. Ты ничего не знаешь, ты ничего не испытывал. Почему мне так не повезло, думает она. У других были папы, были мамы, а у меня какие-то жуткие события все детство. Так вот, я рассказываю тебе такую историю. Но однажды я услышал историю женщины, которая жила на улице. Люди зовут таких опустившимися. Она поведала мне то, к чему я был явно не готов. Находясь в своем розовом мире, я полагал, что любую проблему можно решить, и что дело все в нас самих. У нас же есть свобода воли и свобода выбора, как я считаю. Кроме нас нам никто не поможет. Совсем можно справиться, главное не отчаиваться. Но муж ее проиграл в карты. Как вам такое? За 2 дня до ее дня рождения. Это когда все готовят подарки любимым и спрашивают, что тебе подарить. Он проиграл свою жену в карты своим собутыльникам. Все это проходило в городе Реутов, Московской области, в частном доме. Этого, с позволения сказать, человека, а у него тоже есть своя история, давай будем беспристрастны. Этого, с позволения сказать, человека, слово «человек» заключено в кавычки, она когда-то любила. Она рассказывала, как они познакомились и как он ухаживал за нею. Приносил подарки ее дочери от первого брака. Во времена перестройки он запил и стал срывать на ней свою злобу.
Со слов этой женщины, за 2 года совместной жизни он превратился полностью в другого человека. Его с ее слов словно подменили. Он бил ее каждый день и срывал на ней свою злобу, так как не мог найти работу, ощущал себя ничтожеством и не мог найти в себе силы от неверия в себя самого. Но в редкие периоды без побоев он признавался ей в своей любви, и поэтому она все терпела. Терпела, потому что верила в их прежнюю любовь. И вот этот день. Он был невменяем. И, проиграв все деньги в карты в шутку, в кавычки заключено, поставил на кон свою жену, а потом подтвердил эту шутку. А за шутку пришлось заплатить этой женщине. И ее пустили по кругу, пока он спал мертвым сном в соседней комнате. Из школы вернулась дочь этой женщины, ей было 14 лет. И с девочкой сделали то же самое. Но самое циничное то, что один из так называемых друзей мужа, насиловавший ребенка, был участковым местного отделения. И как все это могло произойти, она совершенно не понимала. На следующий день, избитая и окровавленная, она заявила в полицию о побоях и изнасиловании. Дальше все было до нельзя цинично. Дело закрыли, посыпались угрозы. Когда озверевшие, в кавычках написано, люди протрезвели, они поняли, чем все это им может обернуться. Грозились сжечь дом, если она не уйдет из поселка. Муж обвинил во всем ее и назвал ее шлюхой, когда проснулся. Она подала в прокуратуру, и дело дошло до суда. С помощью взятки процесс был обращен против них же самих, женщины и ее дочери. Эта 14-летняя девочка, оказывается, уже не была девочкой. Все это выглядело как пьяные разборки внутри семьи алкоголиков. И все остановилось. Но 2 человеческие жизни были вычеркнуты из этого мира в тот день. Тот день рождения стал для них датой их смерти. Девочка стала наркоманкой. Сгнила заживо, как рассказывала мать. А сама она запила от боли. Кстати говоря, обезволенная и униженная, сломленная и напуганная, она по-прежнему была за этим ублюдком замужем и какое-то время жила с ним в квартире. А ведь она учительница русского языка. И она такие стихи мне своим беззубым ртом читала в тот день. Так вот, хочется спросить мне теперь, как же ей не писать в штаны? Как не валяться на остановке? Но слышите, стихи. Она читала Лермонтова и отрывки поэм. Читала наизусть. И ни слова ни разу матом. Это был единственный светлый уголок в ее темной душе. Она была беспробудно пьяной, и мы быстро потеряли связь. Фактически я оттолкнул ее, мне было противно. Я и так ее долго слушал. Видно было, что эта история сказалась на ее здоровье. Она то заливалась хохотом, то плакала и называла меня сынок сквозь слезы. То пела, то укрывала свою голую грудь, одновременно оголяя живот своим тяжелым пальто со скатавшейся искусственной подкладкой. Во мне не проснулось сострадание в тот момент. Я думал, человек хочет выпить, вот и пытается разжалобить меня. Я слушал ее бормотание, стоя в наглаженных брюках и с цветами в руках. В тот день я встречался с любимой женой. Я послушал ее и ушел, понимаете? Ушел. Ушел, как ни в чем не бывало. А ведь я называл себя верующим тогда.
Но я ушел и сделал это преспокойно. У меня было свидание, а этой старухе уже не помочь. Я вспомнил про эту историю, когда меня самого тряханула жизнь. Хорошо ее вспомнил и сразу все понял. Меня оттолкнули однажды, так же, в самый тяжелый период моей жизни. И сделал это человек, в любви которого я больше всего нуждался. Я понял, что эта старуха чище и светлее многих из нас. Вот мы говорим о любви, поем ей дифирамбы, а можем ли мы вправду любить кого-то искренне, по-настоящему? Ведь это она протягивала мне свои руки, от которых я брезгливо отмахивался. Ах да, в чем мораль, спросите вы? А в том, чтобы уж лучше я обнял эту описавшуюся пьяную старушку. Вот в чем мораль. Прижал бы ее к себе и выслушал всю ее боль. А сейчас уже поздно. Да и нет ее, наверное, уже. Такие люди долго не живут. В ее глазах была пелена. От этой учительницы русского языка не осталось практически ничего, кроме ее любви в слове «сынок». Таком потерявшемся и еле уловимом. И в тех уголках души, где сохранялась ее поэзия, оставшаяся от ее нормальной жизни. Это так много на самом деле, но я только сейчас это понимаю. Теперь она живет лишь в этой истории. Никто о ней даже не вспомнит. Если бы я встретил ее сейчас, я бы обнял этого человека и сказал ей тихо: «Дорогая учительница русского языка, ты обучила меня большему, чем простой русской речи. Твой скорый уличный урок научил меня понимать ближнего. Как жаль, что я так и не стал ближним для тебя самой. Прости».